Друзья, всем добрый вечер. Сегодня сделаю обзор на инструмент, который получил из Китая. В таком вот классном чехле. Вот такой вот инструмент. Рассмотрим каждую форму, покажу, как инструмент выглядит. Также поработаю этим инструментом. Вскрою два замочка фирмы Вачете, кто как называет. Английский профиль, 5 пинов. Производство Франция. 2 ключика. Вот такой вот форма, один вот интересной такой конфигурации. В общем, подробно постараюсь обо всем рассказать. Давайте покажу вам, какие формы есть в этом наборе. Это вот, кстати, конечный результат. Уже с ручкой все готово к работе. На нем я тоже подробно остановлюсь. Ну и вот непосредственно крючки разной глубины, 6 штук. Прочесы, баготы и так далее. Натяги в количестве 6 штук. В общем, инструмент по набору форм довольно-таки разнообразный и практически полный. Инструмент в наборе приходит в таком виде, без ручек, без винтов, абсолютно голый. Ну и работать инструментом в таком виде, лично мое мнение, не совсем удобно. Нужны ручки. Инструмент тонкий, гибкий. Давайте посмотрим по толщине. Есть второй. Ну и для чистоты эксперимента третий. Так, и для сравнения Петерсон. Ну, где-то рядом размера. Ну и по итогу, какой инструмент получился у меня? С карбоновыми ручками, все скреплено винтами. Таким инструментом стало гораздо удобнее работать. Ручки нарезаны на станке ЧПУ, каждая толщиной 2 мм. Все это скреплено вот такими вот винтами. Винты называются Чикаго. Ну и перейдем к тестированию нашего инструмента непосредственно на цилиндрах. Цилиндр Вачете, английский профиль, 5 пинов. Буду работать вот таким инструментом из набора. Третий пин. Четвертый. Теперь нужно отработать второй, первый. Так, второй точно на месте. Что тут у нас с первым? Так, ну вроде бы все на месте. Поменяю на клюшечку такой формы, крючок вернее, и отработаю четвертый пин. Есть вскрытие. Поставлю другой профиль, также Вачете, английский профиль, 5 пинов. Так, натяг по часовой стрелке, инструмент, крючок такой формы. Поехали. Первый на месте. Второй также. Третий небольшой затир. Есть четвертый тут, самый коварный. Так, проверю. Первый, второй, третий чуть-чуть поправил. И теперь пятый. Есть вскрытие.
Ага. Вот так вот. Все четко. Ну и в общем подведу итоги. Из 18 единиц я до ума довел пока что 4. Но считаю, что инструмент получился довольно-таки неплохим и работоспособным. Нагрузку держит. Как он будет ее держать в дальнейшем, время покажет. Буду работать им, юзать. Будете наблюдать его в моих видео в следующих. Время покажет. На этом все. Если видео было интересным, полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ссылочки оставлю в описании. Всем добра!